Всем привет! Выехали на очередной объект. Здесь будет стоять банная печка. Наша задача врезаться в кирпичную кладку, прогильзовать ее, ставить гильзу, прочистку. Здесь первый этаж сделан. Непосредственно дымоход идет один на втором этаже. Еще одна печка стоит. Сейчас мы туда поднимемся, посмотрим. Поднялись на второй этаж. Здесь стоит печка с водяным контуром польского производства «Кратки». Напомню, что кирпичный канал не загильзован, юшки просто повставлялись. И на этом все. В целях собственной безопасности клиент решил загильзовать полностью весь дымоход от начала до конца. То есть сюда будет врезаться две печи в одну шахту. Канал 5 кирпичей, поэтому овал ставим 120 на 230, чтобы не было заужений, чтобы печки могли две одновременно работать. И думаю, все будет хорошо. Все, приступаем к работе. Результаты покажу вам через несколько часов. Так, закончили монтаж на втором этаже. Подключили печь к дымоходу. Сделали врезку, заизолировали. Напомню, внутри стоит гильза 120 на 230 нержавеющей вставки. Подключение сделали из черной стали. Производитель Вертрамс. Разборное колено под 45 градусов с прочисткой в случае необходимости. Тяга в дымоходе есть в районе 0,6 метров в секунду, то есть в пределах норм. Все, спускаемся на первый этаж. Сейчас посмотрим подключение банной печи. Спустились на первый этаж. Установили печку чугунную Везувий. Бак накопительный на 80 литров проходной. И врезались в дымоход. Поставили прочистной карман. Тройник был установлен с выходом на узкую сторону. Потому что в 5 кирпичей кирпичная кладка 120 на 230. Стандартно они идут на широкую сторону. Потолок будет изолирован таким экраном после того, когда клиент облицует стену. Поэтому все будет хорошо. Здесь тяга в районе 1 метра в секунду. Никаких проблем не будет. Все, следите за нашими объектами. До свидания.